Жители Килии становятся на защиту своего имущества от воровства. В связи с увеличившимся количеством жалоб на рост преступности и воровства представителями общественности, городского и районного совета принято решение принять участие в оказании помощи местной полиции в патрулировании улиц. Прошедшая неделя стала для Килии района достаточно активной в работе с организациями, предприятиями и общественностью по улучшению криминогенной обстановки. Председатель районного совета Павел Боченко встретился с представителями охранных фирм, которые работают на территории района, чтобы заручиться и их поддержкой в охране порядка и имущества. Для начала были определены возможности охранных агентств в плане сотрудничества с полицией района, а также определены позиции, по которым они могут подставить свое плечо. Следует отметить, что в скором времени руководство города и района планирует кардинально поменять криминогенную обстановку в сторону улучшения. Первые шаги в этом направлении уже ведутся. 18 декабря в городском совете прошло первое общее собрание активистов, которые решили добровольно принять участие в защите жителей родного города. Участие приняли председатель районного совета Павел Бойченко, а также заместители городского головы Игорь Плохой и Вячеслав Чернявский. Они поддержали активистов в стремлении создать общественное формирование «Килийская варта» и обещали оказать финансовую и материальную помощь. Кроме того, высказали желание принять участие в патрулировании улиц лично. После будущие защитники города и района избрали председателя, заместителей и начальника штаба общественного формирования, а также определили ответственных в регистрации объединения граждан. Следует отметить, что каждый член Килийской варты будет проходить специальную проверку и инструктаж в Килийском отделении полиции. Ініціаторами насправді були районна рада Київського району керівництво Павло Іванович міська рада Тетяна Івана Боченка. Я підключився до цієї ініціативи, і ви знаєте, ініціатива вона дійсно була на боці не тільки керівників, а мабуть, перш за все мешканців нашого міста, тому що дійсно всі були стурбовані ситуації криміногенною в нашому місті, де є населених пунктах району. І я хочу відмітити, що, мабуть, сьогодні дійсно відбулася історична подія, тому що Дійсно, представники громадськості різних верст населення, і представники молоді, молодіжних організацій, патріотичних організацій, одноборств, джиу-джитсу, ветерани АТО самі, -самі, самі різні люди, навіть керівники і чиновники, вони влилися в єдиний фронт для того, щоб Навести порядок і ну забезпечити за нашою особистою участю громадський порядок в нашому місті. Тому створення цього формування я думаю це серйозний крок вперед в цьому напрямку. Ну дай Бог, щоб ми дійсно побачили результати такої, нашої такого рішення і подальшої роботи. Регистрация произойдет 21 декабря этого месяца. Мы согласуем с нашей полицией все эти нюансы, которые нужно согласовать. Мы обсудим, что как и правильно это сделать. С нами проведется инструктаж. Вот. И я думаю, город увидит наши действия, увидит наш результат. Думаю, мы чуть прекратим преступность, воровство.